Воздухофлотский проспект, посольство Российской Федерации. 22 часа 35 минут. Подъехали две пожарные машины. Посольские ну, да, да, да. да, да. машины полностью разбиты, уничтожены. Подтянулись уже медики Майдана. На момент все более-менее спокойно, никто ничего не штурмует. Протестующие мирно общаются с охраной посольств

Это везде есть такое, понимаете, отец. Но поймите, Машины это одно, а людские жизни это другое. А людские не Убивать, убивать, Дали в посольство, короче, бля, пиздец. Остатки посольских машин.

На він мою хату зайшов, не я в нього. Він мого брата вбив. Він окупант, він окупант, він убився. Не я до нього зброю. Він на нашій землі. Ми на нього їздили, пахали на кацапа. А він до мене до хати зайшов. До мене приїхав пацан 18 років, 18 років йому все опалили. Все опалили. І не знаєте, чи він зможе мати дітей. ще. Йому через лійку спірт в жопу заливали. Так фашисти, окупанти, а це не окупанти, ми з ними тут так не поступали, як вони поступають з нами. Ніде, ні, діло. А чому вони нам роблять це? — Нікому не можна. Я ще раз, чому нікому вони нам роблять? Нікому не можна. Так, От ідіть і розкажіть та? йому. Ідіть туди, розкажіть. до Путіна то і розповідайте. Будете будете. Привезти вам, пацана, приїдьте на Майдан, я вам його покажу. Я вам покажу ту дитину. Як він сидить, сигарета за сігаретою жує. 18 років психіка порушена в дитини. 18 років. А йому ще жить. Йому, сім'ю Додому до дому, мами вернуться, він боїться. Так що йдіть туди, краще, не нагнітайте нічого. Ви як це на з мечом прийде, то з меча умрет. Все, йдіть. Кажу, прийдіть на Майдан, я вам покажу цю людину. не непонятно, хто тут за кого. З'явився Чи... советник міністра внутрішніх справ. Добрый вечер. Здравствуйте. Могли бы прокомментировать ситуацию? Могу. Спильнообачение, спильно пример. Спильно. Очень приятно. То, что сегодня здесь происходит, это результат того, что наш народ возмущен тем, что Российская Федерация открыто поддерживает агрессию, терроризм в Украине. Поэтому нас, украинцев, можно понять люди сегодня выразили свое отношение к ранее братскому государству России. Но при этом старались соблюдать не неприкосновенность посольства, не пересекали забор. Поэтому мы здесь находимся для того, чтобы предотвратить возможное, так сказать, пересечение забора или попытки каким-то другим способом поджечь посольство и так далее. Так или иначе, нужно дальше придерживаться демократического этикета, но то, что происходит сейчас в отношении между Украиной и Россией, идет во вред нашим народам. И мы знаем, что это происходит из-за одного человека, Розового Кирилла Владимира Спасибо. Это был сотрудник Министерства внутренних дел. Людей собралось довольно много, около тысячи человек. Они находятся по всей ширине проезжей части Воздухоплодского проспекта. Вот Соломенская площадь иду, улица Курская. we <laughs>